Today, who doing translation? I will translate. Okay. Om Jnanatimiram Dasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Nama Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Istadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Nama Vanchakalpatarubhyasya Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanang Pavanibho Vaishnave Bho Namo Nama Namo Mahabhadanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tuse Namah Eksha Karnandho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Sri Radha Kanta Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneswari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Vrindai Tulasi Devai Priyais Kesavasacha Krishna Bhakti Prade Devi Sattavatai Namo Nama Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sripasadi Gaur Bhakta Vrinda Bola Hari Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Bola Hari Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama Rama Hari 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 Krishna Oh, Hari Bol. Okay, today you can listening. You know, this is the Manasikya you can listening today, okay? You can tell to everybody today you can listening. This is Manasikya. I'm telling this is Manasikya. You know, this scripture name is the Manasikya. Why this name gave Manasikya? You know, you have 11 senses you have. 11 senses, who is the main? Man is the mind, man, yeah? Mind is the main thing. If man mind telling, okay, you can do bhajan, then what happening? Then all senses starting to bhajan. And if mind telling, no need to do bhajan, then what happening? Then all senses, you know, where mind going? No, okay, today you can looking movie, you know, you can going with friends, going some party, then all senses, then, you know, follow to him. So, mind is the main, is the our mind. Mind what telling, then all senses follow to him. So Prabhupada, you know, Prabhupada is telling, many times wake up and 100 times take your shoes and beat to your mind. You know, Prabhupada telling, well, why? Telling your mind, today, whole day, you try to chanting, remembering to think to Krishna, chanting holy name, not going here and there, not looking, you know, bad thing. Yeah? So that means man is the mind. So Raghunath Das Goswami, so his scriptures name gave you the Mana Sikya. You can teach to your mind. Yeah. And you can tell him. Сегодня мы будем слушать писание, которое называется Манах Шикша, то есть наставление уму. Это очень важное писание, написанное Рагхунатхом Дасом Госвами. У нас есть 11 чувств, и главное чувство – это ум. Куда наш ум устремляется, туда следуют за ним все остальные чувства. Например, если ум говорит «сегодня мы идем в кино», «сегодня идем развлекаться с друзьями», все остальные чувства устремляются за ним. Но если ум хочет совершать баджан, воспевать святое имя, памятовать, то чувство автоматически следует пути духовности. Поэтому самое главное – ум. За умом следуют все остальные наши чувства. Прабхупада Сарасвати Такур поэтому говорил, что утром нужно просыпаться и 100 раз бить тапочком свой собственный ум, чтобы он был сконцентрирован на духовном, а не на мирском. И поэтому, поскольку роль ума очень важна, Рагхунатха Дас Госвами написал это произведение «Манах Шикша», то есть «Наставление уму». Yeah, and who is the Рагхунатха Дас Госвами? You know, he is the our
Prayojana Acharya, you know, Prayojana Acharya Raghunath. So Mahaprabhu, through one devotee, he established one thing. Like this Raghunath Das Goswami, he is the Prayojana Acharya. Sanatana Goswami, he is the Acharya of Samandha Acharya. And Sri Rupa Goswami, he is the Rasacharya. Yeah, he is the Rasacharya. And he also, or Abhidhaya Acharya, he writing the Bhakti Rasamrita Sindhu scripture. Haridas Thakur, he is the Namacharya. Jeev Goswami, he is the Tattvacharya. Yeah. So Mahaprabhu, through the one devotee, you know, through the one devotee, he established one thing, is the established. Yeah, like this Raghunath Das Goswami, he is our Prayojana Acharya. What he established, you know, he write one scripture. This name is the Bilap Kusmanjali. This scripture name is the Bilap Kusmanjali. What is the meaning of Bilap Kusmanjali? Bilap meaning the weeping, yeah, weeping. And Anjali meaning, you know, the folding hand, like this, mm-hmm. Folding hand. Like this, you are take one flower offering to Radha Krishna. He, one slok, you know, he take to one slok. He offering to lotus feet of Srimati Radha Rani. So this name is the Bilap Kusumanjali. This, you know, this is Bilap Kusumanjali. He the established there, you know, Hati Mahaprabhu came this world, what he want to give to us. This is the Manjari mood, you know, mood of Manjari. What is this mood of Manjari, you know? What is their service? What they are doing? Their one slok is established. What is the mood of Manjari? Bhav is established. So he is our Prayojan Acharya. And Raghunath Das Goswami, you know, he also not only Prayojan Acharya, his life and history, you know, how you can do bhajan, you know, how you can do bhajan when he asking to Mahaprabhu, oh Mahaprabhu, can you, your lotus face, I want listening some instruction. Then Mahaprabhu, yeah, then Mahaprabhu, he telling, Bhalana khaibe, don't eating very delicious food and not wearing very nice cloth, yeah. Bhalana khaibe al bhalana padibe. And gramme katha na bolibe, gramme katha na koibe. Gramme katha meaning is the mundane talking. Yeah, mundane talking. You don't listening mundane talking, also not telling also the mundane talking, you know. And braje Radha Krishna seva manase karibe. Always my mind, through this mind, you can service to Sri Radha Krishna. Yeah, and gramme katha na boliyo, gramme katha na sunibe, bhalna khaival, bhalna braja Radha Krishna seva manas garibe. So Raghunath Das Goswami, this is the bhairagya, you know, renowned sense. He only every day only pump full buttermilk he eating, and 24 hours he chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Ram Ram, Hari Hari. Very strongly he doing bhajan. You know, Radha Kunda se Am Kunda. And when doing bhajan, that time Radharani herself coming. Yeah? And take this chadar, he gave shadow to Raghunath Das Goswami. Yeah? So he is also sadhana acharya also. He teaching to how you can do sadhan. He also our Prayojana Acharya also, Sri Raghunath Das Goswami. Кто написал Манахшикшу? Рахунатха Даса Госвами. Это необычный преданный. Махапрабху, когда не зашел в этот мир, он через разных преданных устанавливал, исполнял свои разные желания. Например, как мы слышали ранее, Знатна Госвами – это наш Самбанха Ачарья. Он объясняет наши отношения с Кришной. Рупа Госвами – это раса Ачарья. Он объяснил всю расу. Также Рупа Госвами – это Абхидея Ачарья. Он объяснил процесс, как достичь цели. А Рагхунатха Даса Госвами – Прайоджана Ачарья. Он объяснил, какова наша конечная цель. Джива Госвами – Татва Ачарья. Он объяснил очень подробно все философские истины. А Харидас Такур – это Нама Ачарья. Учитель того, как следует
служить тому имени, воспевать его. Но Рухунатха Дас Госвами именуется Прайоджана Ачари, то есть тем, кто показал нашу конечную цель. В чем заключается эта цель? Ее объяснил нам Шри Чайтанья Махапрабху. Махапрабху принес этот мир настроение Манджари, служанок Шримати Радхарани. И Рахунатха Дас Госвами описывает Манджари Бхаву, настроение Манджари, служанок Шримати Радхарани, в произведении под названием «Вилапа Кусуманджари». «Вилапа» означает «горький плач из самого сердца». «Кусум» — цветок, «анджали» — это пригоршня. То есть «Вилапа Кусуманджари» — это шлоки, которые представляют собой не просто стихотворение. Это горький плач Рахунатха Даса Госвами в разлуке со Шримати Радхарани, который он облекает в облик шлок и преподносит их лотосным стопам Шримати Радхарани. То есть это высшее произведение, в которых описываются настроения Манджари и их разлука со Шримати Радхарани. Но Рахунатха Дас Госвами описал не только это. Поэтому его называют не только Прайоджана Ачарьей. Он также наш Садана Ачарья. Он показывает пример, как нужно совершать садану. Однажды Рахунатха Даса Госвами спросил Махапрабху: «Пожалуйста, Господь, дай мне наставление, из своих лотосных уст я хочу услышать, как мне следует действовать». И Махапрабху объяснил ему, Гурудев ранее говорил, что эти наставления – суть всех ведических писаний. Балана кайбе – не кушай роскошную пищу, изысканную пищу. Балана порибе – не носи изысканные одежды. Грамя катха нашу небе, грамя катха на боли бе. Не слушай мирское и не говори о мирском. Раджа рада Кришна манасе кори бе. Всегда в уме служи лотосным стопам рады Кришны. И Рахунатха Даса Госвами совершенным образом следовал этим наставлениям. Он пример отреченной жизни, полностью посвященной служению божественной чете. Он никогда не носил роскошную одежду. Он никогда не вкушал изысканных яств. Чем питался Махапрабху? Он принимал всего лишь одну пригоршню пахты в день, и все. Остальное время он полностью посвящал себя баджану. И он такие суровые аскезы совершал на Радхакунде. Однажды там было, когда было невыносимо жарко. Сама Шримати Радхарани не выдержала. Она пришла к Рахунатху Даса Госвами и своим чадаром накрыла его, потому что Рахунатху Даса Госвами повторял святое имя под палящим солнцем. И ему было очень жарко, но он этого не чувствовал, потому что он полностью был погружен в святое имя, в баджан божественной чете. И сама Радхарани пришла, чтобы защитить его. Поэтому Рахунатха Даса Госвами — это наш и Прайоджана Ачарья, то есть тот, кто объясняет нам высшую цель, и в то же время наш Садана Ачарья, то есть та личность, которая показывает нам, как нужно практиковать, с каким отречением нужно посвящать себя духовной жизни. Telling is the this first slogan is the Guru Goshte Goshtalayesu Sujane Bhusaragane. First is telling Guru, you know, according to Upanishads to Guru. Guru meaning not only Dikya Guru, this is a Guru is the plural, not singular. Yeah? Guru meaning you can give respect to your Dikya Guru and also your Sikha Guru, give to everybody respect. And the spiritual life, like this one, Sri Rupa Goswami, he telling, this is the limbs of bhakti, you know, 64 kind of limbs of bhakti. First, he telling, adau guru padasraya. First, you can take shelter to lotus feet of Sri Gurudev. Yeah, first, he is the Gurudev. Why it can take the shelter of Guru Pada Padma? So, here they're telling, you know, so Krishna himself telling Prathamam tu Gurum Pujyam Tatas Chaiva Mamarchanam Kurban Siddham Apnati Janatha Nisphalabhavet. That meaning, first you are offering your obeisances to, yeah, obeisances to Sri Gurudev, then you can worship to me. If not, first you worship to Gurudev, direct worship to me, then what happening? Your everything becomes useless, yeah, useless. And Gurudev, you know, Gurudev is the, who is the Gurudev? Telling Gurudev, not ordinary person, you know. Saksat Haritvena Samasta Sastrai Ruktastata Bhavpyata Vishabdi. That meaning, direct Hari, you know. Haritvena Samasta Sastrai, all scripture telling who is the Gurudev, she is the direct Hari, yeah. But direct not Hari, you know. He is the so nearest, dearest to Krishna, so they are telling direct he is the Hari, yeah.
So Vishwanath Chakur Thakur telling Sansara Dava Nalalidha Loka Tranaya Karuna Ghana Ghana Tvam Praptasya Kalyana Gunar Navasya Bande Guru Sri Charanarvindam. Who is the Gurudev? Gurudev is that person, himself, Krishna's mercy. Why? You are everybody children of Krishna. All father, mother, they are one. My children become sting. Okay, you know, all father, mother, they are thinking. If you are suffering this material world, he cannot tolerate this thing. So then his mercy, you know, his mercy, he take one form of Gurudev and he came this material world. Yeah? His mercy, he take one form, he came this material world. So who is the Gurudev? Gurudev is the mercy of Krishna. Yes, the mercy of Krishna. So why you are so much in debt to Gurudev? Why? You know, so our Bhaman Goswami Maharaj is telling, when Ramchandra came this world, I am also that time this material world. When Krishna Chandra came that time, I also this material world. When the Mahaprabhu coming that time, I also this material world. But anybody cannot leave to me. Anybody not liberate to me. Anybody cannot give mercy to me. Who is the gave mercy to me? Oh my Gurudev, he coming to me and give this mantra, mantra himself, Krishna, you know, he gave to mercy to me. My Gurudev, you know, he gave to mantra to me. So you are so much indebted to Sri Gurudev. You are so much indebted to this Gurudev. So without mercy of Gurudev, you know, you cannot attain to Krishna. So when Sudama, you know. Денис, звук, пожалуйста, выключи. Okay, Kateli. Итак, начинаем рассматривать монах Шикшу. Первая шлока. Гурау Гоши Гош Халаишу. Первое слово «гурау». Вначале предлагаются поклоны, выражается почтение гуру. Но не просто гуру. Говорится «гурау». Множественное число. Поэтому имеется в виду не только Дикша Гуру, но также и наш Шикша Гуру. Всем гуру выражается почтение. По Госвами, когда описывает 64 Анги Бхакти, он начинает с описания необходимости принятия гуру. Адал гуру падашрая. То есть в самом начале, самое первое анга бхакти, самое начало духовного пути — это принятие прибежища у духовного учителя. Затем уже идет все остальное. Почему это важно? Кришна объясняет. Прадхаманту гурум пуджам татащайвам амарчанам курвам ситхам авапнотя аннятха нишпалам фавет. Кришна говорит, вначале поклоняйся духовному учителю и затем уже поклоняйся мне. Если ты поступишь наоборот, то есть вначале будешь поклоняться мне, Господу, в обход Гурудева, пренебрегая Гурудевом, то все твое поклонение будет нишфалам, бесполезное, бесплодное. Поэтому процесс, который установил сам Господь, заключается в том, что сначала мы поклоняемся Гуру, и затем уже под руководством Гурудева поклоняемся Господу. Не пренебрегаем Гурудевом, не поклоняемся Господу напрямую. Кто такой Гуру? Шрила Вишванатха Чакраварти Такур объясняет в Гурваштаке «Сакшат Хари Твена Самаста Шастрир». Все шастры говорят, что гуру — это сам Хари, непосредственное проявление. Как это понимать? Гуру очень дорог, очень близок к Господу, поэтому его называют Сакшат Хари. То есть Сакшат Хари не означает, что гуру и Господь — это одна и та же личность. Нет. Гуру очень близок, очень дорог к Господу, поэтому его называют Сакшат Хари. И что же делает для нас Гурудев? Сансара дава анала лида лока, траная каруня ганаганатвам. Гуру помогает нам выбраться из этого материального мира, где мы страдаем, где мы горим. И почему так происходит? Гуру является олицетворением милости Господа, воплощением милости Господа. Мы все дети Бога. И все родители хотят, чтобы их дети были счастливы. Но какой родитель будет спокойно смотреть на страдания своих детей? Никакой. И поскольку мы являемся детьми Господа, Он не может смотреть на то, как мы мучаемся, как мы страдаем в этом материальном мире, а мы постоянно здесь страдаем. И поэтому милость Господа принимает определенную форму, это форма гуру. И эта форма нисходит в материальный мир, чтобы спасти нас от страданий, которые мы здесь испытываем. То есть Господь из сострадания свою милость облекает в форме Гурудева и направляет в материальный мир, чтобы помочь нам, потому что мы дети Господа, и Господь хочет, чтобы мы были счастливы. Почему же мы обязаны Гурудеву? Что он такого для нас сделал? Шрила Вамана Госвами Махарадж говорил, что когда Рамачандра приходил в этот мир, так или иначе, в какой-то форме я здесь находился.
когда Кришна приходил в этот материальный мир, я тоже был здесь, я тоже в той или иной форме жил. Когда Махапрабху пришел, я тоже был в этом материальном мире. Затем, когда пришли шесть госвами, я тоже находился здесь. Но кто спас меня? Кто пролил на меня милость? Гурудев. Гурудев вытащил меня из этой пучины материального существования, взял меня просто за шкирку, за шикху, вытащил меня и дал мне посвящение. Он дал мне мантру. А мантра — это не обычные материальные звуки, это сам Господь. И поэтому Шрила Бхактивинода Госвами Махарадж говорит, я обязан Гурудеву, потому что именно он, хотя я столько жизней рождаюсь в этом материальном мире, раз за разом, но кто спас меня? Кто помог мне ступить на путь духовности? Гурудев. Гурудев дал мне мантру самого Кришну. Поэтому я в неоплатном долгу перед Гуру. И без милости Гурудева достичь Кришну невозможно. Поэтому долг перед Гурудевом неоплатный. Мы всегда обязаны своему духовному учителю. Бринда? Бринда, дэр? Хари бол? Бринда, Бринда, listening, Хари ката? Бринда, ты тут? Yeah, Гурудев, I'm listening. Okay. After, you can telling some, after this ката, you can telling some Гуру Татва, okay? You prepare, son. Хорошо? Скажешь потом что-нибудь по Гуру Татве после этой лекции? Хорошо. Okay. So, Гурудев, so here telling is the, you know, telling, so you are so much in debt to Gurudev. And Krishna himself, he told to Sudama, when Sudama, he came to Dwaraka, and who is bed, he sleeping with Lakshmi, in the same bed, he gave place to this Sudama. Then Krishna telling, oh Sudama, are you remembering? Well, what? Well, once your Guru Mother, you know, he sent to us bringing some dry wood. And when you collected this dry wood cape and the head, that time coming so heavy rain coming. Everywhere become water, you know. Then you can not, you know, decided where you can going, not going. And when evening time you did not return, then himself Gurudev, he coming and calling, oh Sudama, oh Krishna, where are you? Then you are telling, oh Gurudev, here. Well, what are you doing? Well, you know, so heavy rain, you cannot saw where the way. And even this, you know, this is the wood, keep this on head, not fall down, you know, not throw, keep this head. And when Gurudev, he saw, this is the, how they are in depth, how they are, how they are try to doing Guru Seva, yeah, doing Guru Seva, then Gurudev becomes so happy. Then that two hand, he gave the head up. This is Sudama and Krishna telling, oh, all scripture, all Veda, you know, they're manifested in your heart. One day you are both become very famous person, you know, famous person. Then Krishna telling, na aham ijya prajati bha tapasa upasamaneva tusya aham sarvahutatma guru susru sayajatha. Then Krishna telling, oh, Sudama, na aham ijya. Ijya meaning somebody doing puja part, you know. Worship, tapasya, if doing some austerity, tapasya upasamaneva, if somebody left this householder, yes, tapasya, if doing so much endeavor you have, but I am not happy. How I am happy the service of Gurudev? When doing service of Gurudev, I am so much happy when some doing service of Gurudev. So here, you know, first he offering obeisance to, you know, Gurudev, lotus feet, opening opens, says to Gurudev, yeah. So telling Dhyana, Mulam, Guru, Murti, what is the, among the all meditation, which meditation is the topmost? Dhyana, Mulam, Guru, Murti, you know, deity of Gurudev is the, among the meditation, he is the topmost meditation. Dhyana, Mulam, Guru, Padam, Dhyana, Mulam, Guru, Padam, yeah. And among the meditation, which meditation is topmost? Is the lotus feet of Gurudev, Dhyana Mulam Guru Pada, Mantra Mulam Guru Bhakya. Among the all Bhakya, meaning speech, you know, what is the main instruction? Bole Guru Bhakya. What Gurudev gave to instruction to us? This is the main. Dhyana Mulam Guru Bhakya, Puja Mulam Guru Padam, Dhyana Mulam Guru Padam, Moksha Mulam Guru Kripa.
Moksha Mulam Guru Kripa. How you are become to be liberated, you know, from this material world. Only mercy of Gurudev. Yeah? Without mercy of Gurudev, you cannot enter this spiritual life. So he appearing open says to this the Guru. Guru meaning my Dikhya Guru also and also my Sikhya Guru also. So Krishnadas Kaviraj Goswami, he tell this Chaitanya Charitamrita. Dikhya Guru Kata Jani Krishna Swarup. Sikhya Guru Kata Jani Krishna Roop. You know, one is the Swarup, one is the Roop. So Prabhupada telling only two names there, but they're not different. This is form and this is the Swarup. It's not different. Only word is the different, you know. Word is the, they're the same. Yeah, the Sikhya Guru, Dikhya Guru, he is the same. But who is the became our Sikhya Guru? That person, our Sikhya Guru, if he is the favorable to my Gurudev. You know, he is the if he is the favorable to my Gurudev. And Gurudev, which line came Gurudev? If he came in the same line, necessary to, he came to the same line, then he became our Sikhya Gurudev. Like you are coming to Gaudiya Vaishnava. If somebody Ramanu Sampradaya, some another Sampradaya, he cannot become our Sikhya Gurudev. Yeah? Sikhya Gurudev, that person is coming in the same line and same teaching of Gurudev mood. Then he became our Sikhya Gurudev. So here telling, Guru, I appearing my obeisance to my Dikhya Guru and my Sikhya Guru. Сейчас, секундочку, немножко услышанное систематизирую. Итак, продолжаем обсуждать, зачем нужен гуру. Пример из Бхагаватам. Когда Кришна разговаривал с Судамой и объяснял славу духовного учителя, однажды Судама пришел к Кришне в Дварку. И Кришна очень большое почтение оказал Судаме. Он посадил его на ту же самую постель, на которой сам Кришна сидел, на которой сидела Лакшми. То есть выразил огромное почтение. И о чем же стал Кришна говорить с Судамой? Он сказал: «Судама, а ты помнишь, что?» И Кришна напомнил: «Ты помнишь, как мы служили своему духовному учителю?» И он напомнил: «Однажды, когда они были маленькими и еще учились в Гурукуле, они пошли за хворостом, который был необходим их духовному учителю. И когда они собрали хворост, внезапно полил очень сильный дождь, проливной, холодный. И чтобы уберечь этот хворост, чтобы он не намок, они встали под дерево. И хворост положили себе на голову, чтобы он не намок. Они, если бы они положили хворост на землю, он бы намок и испортился. А им нужны были сухие ветки. Поэтому они положили этот хворост себе на голову. И дождь лил, он никак не утихал, и он был очень холодный. И вода постепенно затапливала все вокруг. И вода начала постепенно подниматься, и она поднималась им до колен, до бедер, до живота. И вода в итоге достигла им просто до шеи уже. Они стояли, Кришна, Судама, Кришна, Верховный Господь, чем он занимается? Стоит в холодной воде ради своего духовного учителя. Кришна стоял, и Судама, они мерзли, их трясло от холода, у них буквально зубы стучали, но они все равно, даже в таких суровых, сложных условиях, продолжали служить Гурудеву. Они все равно этот хворост держали на своей голове, хотя им было очень холодно, очень плохо. Они могли бы забраться на дерево, но они этого не делали, потому что им нужно было спасти хворост. И так они стояли, пережидая дождь. Уже стемнело, они все стояли в этой холодной воде. И гуру пошел их искать. Он кричал: «О, Кришна! О, Судама! Где вы?» И они сказали: «Гурудев, мы здесь. Что вы здесь делаете?» И они объяснили, что они сохраняют таким образом хворост. И когда гуру увидел, с какими трудностями они сталкиваются ради служения ему, как они себя, не жалея, берегут этот хворост, который нужен для служения, ну, чтобы яги проводить, чтобы использовать для разжигания огня, гуру был так доволен, его сердце было настолько тронуто, что он просто положил им обе руки на голову Кришны и на голову Судамы и благословил их. Он сказал: «Все веды, все упанишады, все писания проявятся в вашем сердце, и кроме того, однажды вы будете прославлены по всему миру». И мы видим, что действительно слава Кришны, слава Судамы известна повсеместно.
И после того, как Кришна напомнил эту историю с судами, он сказал «На ахам иджа браджатипья». То есть он сказал «О Судама, больше всего меня радует, когда кто-то служит своему духовному учителю». Вот мы стараемся порадовать Кришну. Как это сделать наилучшим образом? Служа своему духовному учителю. И Кришна объяснил. Если кто-то совершает тапаси, аскезы, изучает Писание, отрекается от семейной жизни, то есть старается этим порадовать меня, я доволен. Но не так сильно, как я доволен, когда кто-то служит духовному учителю. Поэтому самый лучший способ порадовать Кришну — это служить своему духовному учителю. Далее. Дьяна Мулам Гуру Мурти. Какова наша главная медитация? Это медитация на образ духовного учителя. Пуджа Мулам Гуру Падам. Какой главный объект поклонения? Это поклонение духовному учителю. Мантра Мулам Гуру Вакья. Что является главной мантрой, главным наставлением для нас? Это наставления, которые исходят из лотосных уст Гурудева. Это главная мантра, главное наставление. Мокша Мулам Гуру Крипа. Как обрести освобождение от страданий в этом материальном мире? Гуру Крипа, по милости духовного учителя. Поэтому роль духовного учителя в духовной жизни несравненна. Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами в читании Чаритамрити рассказывает, что Дикша Гуру и Кришна Гуру, они по сути не отличны. И Кришна сам принимает облик духовного учителя, чтобы проливать милость на своих преданных. Шикша Гуру Кетаджани Кришна Расварупа Антарьями Бхакта Шрештха Эйду Рупа. Кришна сам проявляется как Шикша Гуру и как Дикша Гуру. Кто такой Дикша Гуру? Дикша Гуру — это Рупа Кришна, его форма. А Шикша Гуру — это Сварупа Кришна. В чем разница между Рупой и Сварупой Кришны? Прабхупада Сарасвати Такур объясняет, да ни в чем. Разница только в названии, потому что Рупа Кришна, то есть его облик, и Сварупа Кришна, его суть, не отличны. Рупа и Сварупа у Кришны совпадают. Поэтому Рупа Кришны, то есть Дикша Гуру, и Сварупа Кришны, это Шикша Гуру, по сути, это одно и то же. То есть оба гуру очень важны, и Шикша Гуру, и Дикша Гуру. Оба являются проявлением милости Господа, и разница просто в названии. И какой же гуру нам необходим, чтобы мы обрели полное благо? Гуру, который находится в том же настроении, в том же линии, что и мы. Например, мы следуем линии Махапрабху, и, соответственно, нам нужен гуру, который находится в той же линии. Мы не можем принять гуру, который находится в Рамануджа Сампрадае, потому что у него другое настроение. Он не поможет нашему настроению развиться. Поэтому гуру должен быть в той же линии, в том же настроении, что и ученик. И тогда ученик сможет обрести наивысшее благо. Yeah, so Krishna Das Kaviraj Goswami is telling, Jadyapi Amar Guru Chaitanya Ridas, Tathapi Janiyami Tahar Prakash. That meaning, Shishya was thinking about Gurudev. So Krishna Das Kaviraj Goswami telling, you know, Akela Ishwara Krishna. Only Krishna is the Supreme Personality Godhead. And our sabhavritta, everybody is the jiva, you know, everybody is the servant. Only Krishna is the Supreme Personality God. Everybody is the servant. So this way, my Gurudev also servant of Krishna, you know, this Krishna. But one disciple who had thinking about Gurudev, but he the thinking, oh, he is the not different Lord. Tathapi janiyami tahara swarup. Even you are thinking my Gurudev is the not different to Krishna. Krishna himself take the form of Gurudev and came this world. Yes, he came this world. But now coming question, all Gurudev is like this. He is not different to Krishna. Now coming question, Prabhupada, now he doing the question. Everybody is like this, the not different. Prabhupada, no, not everybody. If somebody, you know, like this Baladev Prabhu, he is not different to Krishna. Well, Krishna is the black, Baladev is the only white, you know. Only this different, but he is the same tattva. But Baladev Prabhu, what? You know, sometimes we are thinking, we are telling who is our Gurudev? He is not different to Baladev. And he is the very dearest to Srimati Radharani. You know, she is the nearest, dearest to Srimati Radharani. Nikunja Juna Ratikali Siddhai. Chajali Vijayutri Bhakshan. So you are telling, Gurudev is the soul doing
very secret seva doing to Srimati Radharani. So Prabhupada will tell everybody there, no, but not everybody. How Srimati Radharani always, he tried to, how you can give satisfied to Krishna, how you can do service to Krishna. And Baladev Prabhu, he the 10 poem, you know, all this Benjan, Chhatra, Suj, this umbrella, everything Baladev Prabhu, he take the poem, yeah. Baladev Prabhu, he take this poem. And if this Pancha Rasa, through these 5 Rasas, he doing service. If our Gurudev, always he doing Krishna's Seva, always, you know, always he thinking, remembering, always doing Krishna Seva. This Gurudev is not different to Baladev Prabhu. This Gurudev is not different to Srimati Radharani, nearest, dearest to Srimati Radharani. Not all Gurudev. Далее. Шрила Кришнадас Кавираджа с вами говорит в читании Чаритамриты. Ядьяпи Амара Гуру Чайтанья Радас Тадхапи Джанья Ами Танхара Пракаш. Хотя мой Гурудев слуга Чайтанья Махапрабху, как я воспринимаю его? Тадхапи Амия Криш... Танхара Пракаш. Он яв... То есть есть только один Господь, это Кришна. Все остальные, согласно татве, согласно философии, являются слугами Кришны, то есть тем, кто дарует ему наслаждение. Но, по словам Шрилы Кришнадаса Кавираджа Госвами, какое восприятие должно быть у ученика? Хотя гуру действительно слуга Кришны, слуга Господа, Махапрабху. Как ученик воспринимает его? Танхара Пракаш, как проявление Господа. То есть гуру — это слуга Бога, но ученик должен относиться к гуру как к тому, кто не отличен от Господа, как к тому, кто является его проявлением. И Шрила Прабхупада Сарасвати Такур задается вопросом, а все ли гуру такие? Каждого ли гуру можно считать неотличным от Господа? И отвечает, нет, не каждого. Мы знаем, что гуру сравнивают иногда с проявлением Нитянанды Прабху и говорят, что гуру не отличен от Нитянанды, от Баладева. Баладева Прабху и Кришна по татве одинаковые, это одно и то же. У них просто разный цвет. Кришна темного цвета, Баладева светлого. Но по татве они едины. Также про гуру говорят, что он дорогой, близкий спутник Шримати Радарани. Никунджа Юна Ратика или Ситхиай. Гурудев очень искусен в том, чтобы служить Шримати Радарани в Никунджах. Все ли гуру такие? Нет. Баладева Прабху, хотя не отличен от Кришны, как служит ему? Постоянно. Он служит ему как 10 предметов, например, как падуки, то есть как обувь Кришны, как чатра, зонтик, который над Кришной, как асана, сидение Кришны, как параферналии, мриданга, это тоже Баладева Прабху. То есть разными способами, представая в облике разных параферналий, разных предметов, которые используются для поклонения Кришне, Баладева Прабху постоянно служит Кришне. Кроме того, он воздает ему служение в 5 основных расах. И поэтому, если гуру такой же, как Баладева Прабху, то есть если он 24/7 постоянно служит Кришне, постоянно воспевает святое имя Господа, постоянно памятует о Господе, проповедует, рассказывает, то есть если гуру постоянно, как Баладева Прабху, вовлечен в служение Кришне, тогда да, тогда можно считать, что гуру является проявлением Баладева Прабху, только в этом случае. То есть если гуру, так же, как Баладева, всегда погружен в служение Кришне. Кроме того, что делает Шримати Радарани? Единственная мысль, единственное желание Шримати Радарани направлено на то, чтобы порадовать Кришну. Как ему наилучшим образом служить? Поэтому если гуру тоже всегда стремится только порадовать Кришну, служить ему, а не самому наслаждаться, тогда его можно считать дорогим близким спутником Шримати Радарани, а иначе нет. Поэтому не любой гуру считается неотличным от Нитянанда Прабху и спутницы Шримати Радарани, а только тот гуру, который постоянно служит Кришне и делает все только ради его счастья. Бринда? Can you give a lecture? Бринда, давай класс. Я поняла. Боже мой. Про гуру Татву. Ну, я могу сказать пару слов, но так как я не прям-таки образованный человек, я сначала постараюсь помолиться, и, может быть, на меня снизойдет какая-то милость, и я, возможно, смогу что-то сказать. Поэтому придется немножко потерять.
Она наделила Марию, как она встречала Сундарая. Хари Кришна. Гурудев попросил меня сказать немножечко слов Гуру Татве. Ну, мы с вами уже наверняка знаем, имея такого прекрасного Гурудева, как наш Гурудев, что Гуру — это самое необходимое, что есть у нас вообще, что, должно, что нужно нам для духовного прогресса. Первое, что нужно сделать, так же, как сегодня сказал Гурудев, это, конечно же, принять прибежище духовного учителя Читани Чаритамриты, где говорится «Наяма атма правочинена лабьёна медхаяна бахнашина ямэва сия вринитэна лабьяс эсмайте атма вринитэ тану сван». В этой шлоке говорится, что тот, что Господь настолько велик и необъемлен, что джива не может понять его никаким умом, никакими своими чувственными восприятиями. У нас нет такой потенции, чтобы мы могли сами осознать Господа. И Кришна сам открывается по своей собственной милости той душе, которой он доволен служением своему духовному учителю. То есть та душа, которая служит своему духовному учителю, Кришна это видит, и только довольный этим, по своей беспричинной милости он может себя открыть. То есть из этой шлоки понятно, что без духовного учителя, без его милости мы не можем никаким образом сами своим умом и какими-то своими действиями осознать и понять Господа. Поэтому первое, что нужно, это, конечно же, принять прибежище у духовного учителя. Но у какого духовного учителя? У садгуру. Обязательно этот наш гуру должен быть садгуру. И как понять, что наш духовный учитель садгуру? Есть три признака. Тоже в одной шлоке об этом говорится. Да. Тасмадгурум прапатита, джигьясу шрея утама, шабдэ паричи нишатам, ямани упаша машая. То есть духовный учитель, он должен обладать тремя качествами. И есть первые два из них это второстепенные, и одно есть основное. То есть духовный учитель, чтобы познать истину, в этой шлоке говорится, чтобы познать абсолютную истину, необходимо обратиться к духовному учителю такому, и перечисляется три качества, которые должны быть у нашего духовного учителя. Во-первых, он должен познать все веды, и он должен уметь рассеять все сомнения своего ученика. Это первое качество внешнее. Второе, тоже внешнее качество, он должен быть отречен от всего материального, не привязан к чему материальному. И самое главное качество, он воочию в своем сердце должен созерцать абсолютную истину. Это самое главное. То есть у нашего гуру должна быть связь с Кришной. Этот такой гуру считается садгуру. Но также в одной шлоке Шива, он говорит Парвати, что найти истинного духовного учителя — это моя редкость, редкость гуру. И вот я хочу просто уже себя вам сказать, дорогие друзья, нам с вами очень сильно Шрила Гурудев, истинный садгуру. Мы с вами идем в правильном направлении. Вот. И первое, что делает, ну, тоже так, как сейчас говорили, что гуру является проявлением Баладева Прабу. У Баладева Прабу есть плуг, как мы знаем. И сначала Гурудев этим плугом вспахивает наше сердце, чтобы туда, почву нашего сердца, чтобы туда можно было заложить бхакти лата бидж. И как раз тоже в одной шлоке говорит Брахманда Брамете, Гона Бхагаван Джива, Гуру Кришна Прасады Пай, Бхакти Лата Бижа. В этой шлоке говорится, что душа невероятное количество времени скитается по бесчисленным брахмандам, скитается и скитается, вновь рождаясь и умирая, полностью погрязшая в этом материальном существовании. И когда приходит момент этой душе вернуться домой, Кришна посылает ей духовного учителя, который ставит в ее сердце бхакти лата биджу.
Бхактилата Биджа – это семя вот этого духовного нашего служения, развития, семя бхакти. Гурудев его сюда садит, и потом мы уже должны стать тоже под руководством Гурудева, как садоводы. Мы должны выращивать это семя, эту лиану, поливая ее водой киртаном и шраваном. И эта лиана, она будет прорастать, и она проникнет через реку Вираджа, и в конечном итоге она достигнет колодки Вриндавана, и там она распустится, и там также вместе с этой бхактилатой биджей распустится наше истинное духовное тело, у нас появится наше служение и наша истинная природа. Поэтому без гуру, если у вас нету семени в сердце, то оно, то расти-то как бы и нечему. Поэтому говорят, что если мы повторяем Хари Кришна Махамантру, но она не была нам передана истинным духовным учителем, и если она не подкреплена Шабда Браманом, то она не имеет такой силы, как если это было Шабда Браман, переданный нам духовным учителем. И также сейчас вот мы с вами получили человеческое тело. И также в одной шлоке тоже говорится, что человеческое тело, оно настолько редко, это настолько бесценный дар, только в человеческом теле можно познать Господа. Но, имея просто человеческое тело, этого недостаточно. Конечно же, нам нужен духовный учитель. И наша жизнь, она настолько... вообще неизвестно, когда она закончится. Да? Нам вайшнавы часто говорят, что наша жизнь похожа на каплю, дрожащую, на каплю росы, дрожащую на листочке. И неизвестно, в какой момент она оборвется. Поэтому ей нужно дорожить, и нужно немедленно вообще бежать и искать себе духовного учителя, если вы его еще не нашли. И вот в этой шлоке «Мриды хам адьям сулабхам сутулабхам, лавам сукалкам гуру карнат парагам, моя Анукулена на Пасватаре там, умам Хавитхим на Тарец Атмаха». Там говорится, что у нас есть человеческое тело, это идеальная лодка, на которой можно пересечь океан материального бытия. Составления, они являются попутным ветром, которые помогают нашей лодке двигаться. Но если у нас нету капитана на этой лодке, то мы можем плавать и никуда не приплыть. Нам обязательно нужен капитан. А кто является этим капитаном? Это наш садгуру. Он является капитаном, и он направляет нашу лодку. Поэтому разумный человек, если мы не движемся, не используем свое человеческое тело, эту лодку, и не принимаем садгуру, то такой человек считается просто убийцей своей души. Поэтому самое первое, что нужно, это, конечно же, служить Гурудеву. И по милости Гурудева в сердце проявляется все знание, вся татва. Есть история одна, я, честно говоря, не помню, необразованный преданный, он не умел читать, и он держал Бхагавад-гиту вверх ногами, вот, и пытался ее прочитать. И у него один человек спрашивает, каким образом ты ее читаешь, ты же читать не умеешь, и вверх ногами держишь. А он говорит, мне Гурудев дал такое наставление, читать Бхагавад-гиту, и я вот сижу и пытаюсь это сделать. Ну и в конечном итоге он так продолжал делать, и по милости Гурудева все знание Бхагавад-гиты у него проявилось, хотя он даже не умел читать. Также есть одна замечательная история, что Ачарья был ученик. И в один момент царь ему завидовал, ну и, короче, он хотел его убить. И он пригласил Рамануджа Ачарья к себе, я не знаю, во дворец, где живут цари. Он пригласил его к себе. И тогда ученик пошел за место него туда. Он пришел, и все подумали, что это Рамануджа Ачарья, и ему, ну, его убивать не стали, ему выкололи глаза. Вот такая была печальная история. Но он это сделал ради своего духовного учителя. И в конечном итоге он слепой пытался его найти. И когда он его нашел, он припал к стопам своего Гурудева, Гурудев положил ему руку на голову, и у него снова появились глаза. То есть по милости духовного учителя, если мы искренне
действительно пытаемся ему служить, даже не имея каких-то качеств, не имея там какого-то знания, но мы искренне пытаемся служить духовному учителю, по его милости все может в нашем сердце проявиться и открыться. Поэтому как бы про гуру татву можно говорить бесконечно, я думаю, что уже время много, наверное, не буду его у вас отнимать. Вот, еще последнее, что я скажу, это опять про славу нашего Гурудева. Дорогие друзья, мы с вами попали в нужное место, поэтому, пытаясь служить Гурудеву, все проявится. Я знаю, вот у меня нет ни капли искренности, но просто хотя бы направление в ту сторону, хотя бы вот свое грязное сердце положить Гурудеву, это уже очень дорогого стоит, и Гурудев обязательно прольет на нас свою милость. Джай Гурудев, мои дорогие братья и сестры, спасибо вам за внимание. Хорошо. Next time, Бринда, next time, Байшнава Татто, telling. Хорошо? Бринда. Не слышишь? Байшнава Татто. And Krishna Gamini. Yeah, I'm Krishna understand. Gamini. Okay, Krishna Gamini, you told all devotee, everybody try to this Guru Tattva, you know, preparing some about Guru Tattva. Try everybody telling little Guru Tattva. Tell to everybody. И наставление всем немножко подготовиться, каждому наставлению немножко по Гуру Таттве подготовиться и быть способным что-то хотя бы немножко рассказать. Хорошо? Окей. Говинда, джай, джай, гопала, джай, джай. Говинда, джай, джай, го... Бола, everybody, громче. Говинда, джай, джай, джай. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari Hari Nitai Gaur Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Nitai Gaur Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Gaur Brahmanande Hari Hari Bol Ki Jai Vrinda Devi Ki Jai Guru Maharaj Ji What question? About Guru Tattva, Guru Dev. What question? You just describe что там мешает. Можете выключить микрофон, что там шумит? Guru Maharaj, you described the position of high class of guru, like Uttama Adhikari guru, who is not different from Krishna. And what about another guru who is not on this on the same stage? Because we see that it's very, very difficult now to find such qualified guru. And many devotees from many countries, they accept the guru who is not such in a such high stage. And as you told that every disciple should consider his guru not different from Krishna. And if we if we understand that our Gurudev, for example, he's Maha Bhagavata Vaishnava, like Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, and he was accepted like such high class guru. And we see other devotees and we can develop such mentality that we can
see other Vaishnavas who accept position of guru, but not such high class. And we can feel some neglect to them, even though they are our seniors. And we can neglect them and consider, oh, he's like acting like guru, but really he is not real guru because he is not Mahabhagavata Vaishnava. What we should do to accept such mentality? How we should think and behave towards, for example, disciples of Gurudev, Western disciples of Gurudev who give Diksha, who give Harinam? Oh, Hare Krishna. So, you know, telling Krishna Bande Jagat Guru. But who is the guru of everybody? Jagat Guru, he is the Krishna himself, you know. Krishna himself is the original guru, he is the Krishna. So, you know, one time you cannot do jump, you know. One time you cannot jump spiritual life. And another thing is the, what is the, you know, till Brahmanda Brahmita Kon Bhagyavan Ji, Guru Krishna Prasad Pai Bhakti Lata Viji. Now, what is the your situation? You can attend that kind of Gurudev. Yeah? If you are good Sukruti, nice Sukruti, then you can Krishna, he the arranging Krishna everything, then it take you like this Gurudev. Yeah? If you are high class of your this, you know, situation. If you are ordinary situation, then Krishna also give like this Gurudev. But you know, one kind you cannot to jump. Slowly, slowly, slowly you can improve, you know, slowly, slowly you can improve the spiritual life. Yeah, can tell you? Yes, and Guru Maharaj, because now we have many friends in ISKCON, and you can tell Russia. You can tell him speak in Russia. Yes, yes. Вопрос был в том, что Гуру Махарадж до этого объяснил Гуру Татву, он описал положение Гуру, который не отличен от Кришны. И это положение Махабхагавата Вашнава, то есть самая высокая квалификация гуру. Но сейчас мы видим, что очень трудно как бы найти такого гуру и, ну, как бы такой квалификации. Но много вашнавов, они дают дикшу, они дают мантру. Как мы можем относиться... И часто развивается такое мышление... особенно у тех, кто получил посвящение у вайшнава высокой квалификации, что ну вот эти вайшнавы, они как бы дают дикшу и харинам, но на самом деле они не настоящие гуру. Они не настоящие гуру. Вот мой гуру Дев, вот он был настоящий гуру. Как избежать такого мышления? Потому что оно оскорбительно. Потому что эти вайшнавы, они старшие для нас. И Гуру Махарадж объясняет, что ну, ситуация такова, что обрести гуру такой квалификации Махабхагавата Вайшнава, это нужно самому обладать определенным запасом сукрити, и это, ну, это беспричинная милость Господа. Но не у всех как бы, не у всех так получается, не на всех проливается такая милость, так или иначе. И если человек, он как бы приходит к стопам гуру, который не обладает такой квалификацией, это нормально. То есть он должен следовать своему гуру и постепенно-постепенно развиваться. And Guru Maharaj, one more question. We see like now we have many friends in ISKCON. And personally, I see such mentality in our Sangha, in Gaudiya Math, and especially I had this mentality that we consider ISKCON like they are going in the wrong way, because we consider that their guru not qualified, that only our Vaishnavas, our guru is qualified, and their guru is not qualified because they make some confrontation with Srila Gurudev, and that's why all of their disciples are also not like they're not doing real sadhana. They cannot progress spiritually. But we see that many devotees in ISKCON
they're very good sadhakas. They are following in very good process and they are developing in bhakti. How we can understand this? You know, one life, you know, when they are doing sadhan, yeah, slowly doing the sadhan, slowly, you know, they can develop the spiritual life, you know, slowly they can develop the spiritual life. You can saw they are very nicely doing practicing, you know, very nicely they are follow all limbs of bhakti. So, but you know, this thing, who is the arranging? Arranging the Krishna is the everything, arranging Krishna. Maybe this time, if they are doing good sadhana bhajan, maybe next life, Krishna arranging for them, like this very good kind of guru, you know, very high class of a guru, Krishna arranging for them. And, you know, one, Gurudev telling one life, you cannot jump, you know. Slowly, this life, doing some sukruti. So then next life, then say next life. So slowly, if you saw they are doing good sadhana bhajan, maybe Krishna next time gave to them very nice Gurudev, Krishna he arranged to nice Gurudev. And when nice Gurudev, then they are advanced in spiritual life. И вопрос еще был в том, что много есть друзей в ИСКОН, и мы видим, что они, ну то есть ничем не отличаются от нас в плане того, что у них также есть реализации, они также продвигаются в своей практике, глубокие реализации, и видно, что они растут. Но у нас, ну, у меня в частности, я вижу такой менталитет, связанный с нашей сангой, что ИСКОН, они как бы, так как их гуру, они критиковали Гурудева, и поэтому они как бы не настоящие гуру, и, значит, их ученики, они следуют ненастоящим гуру, значит, они, как бы, по идее, не могут прогрессировать. Но факты говорят об обратном. И Гуру Махарадж говорит, что на самом деле, кто стоит за всем этим процессом? За всем этим процессом стоит Господь Кришна. И если человек, у него есть желание следовать садхане, если у него есть вдохновение, то Кришна все организовывает. Он посылает гуру, а не мы находим гуру. И поэтому... как объяснял Шрила Гурудев, невозможно за одну жизнь вот так вот взять. Ну, то есть, что это значит? Невозможно достичь совершенства вот так вот дешево, сразу. Мы проходим определенные этапы из жизни в жизнь. И поэтому, если у кого-то, ну, гуру не такой высокой квалификации, это не значит, что он стоит на месте или не прогрессирует, или он что-то делает не так. Он находится на своем месте, и он прогрессирует. И в свое время Кришна пошлет его гуру очень высокой квалификации, когда он будет способен погружаться в баджан и совершать настоящий баджан. Madan Mohan Prabhu, you are doing some question? Your sound not coming. Dandavat Nanam. Dandavat, you are okay? Yes, and you, how is your health? Huh? How is your health? Yeah, okay. Your health is little okay, Maharaj? Little bit sick, you know? Like this, your flu, this is going everywhere, this flu is going everywhere. So sometimes our body little bit pain, you know? So fever? I have to do some medicine. Yeah? Fever? You have some fever? No little fever. Bit, but little bit fever you have before. I take little bit medicine now. Is okay now. Okay, Maharaj. Take care. Okay. Dandavat Pranam. I have one question, Maharaj. Can I ask you now? What? Okay. And I want to give you an example. And yeah. if one Gurudeva enter in Nitya Lila, and yeah. after his departure from this world, the disciple, he should take Siksha in the same group of his Gurudeva, or he can take Siksha from in the same line of Gaudiya in another group, he can take Siksha from
other guru of other group, or he only can take siksha from the same group of his Gurudev. He can take to other group also, no problem, you know. If he saw their mood is the like this, our Gurudev, same mood and a proper behavior, yeah, he can take, no problem. Mm-hmm. Yeah, no problem. Yeah. Okay. Okay, Brinda Dasi ki jai. Nagari Devi ki jai. Nagari doke. Dandamat Maharaj. Okay, Harsha. Yes, and this is the... yes, Maharaj. Okay, Mani Manjari ki jai. Visakha Didi ki jai. And this is the Anang Mohan. And with you, who is the Anang Mohan? And another devotee? Devashish Prabhu. Devashish Prabhu. Harshwa. And Hemangi ki jai. Amal Krishna Prabhu ki jai. And Madhav Priya Das ki jai. And okay, Harshwa. And what is your Jena? What is the name of your Jena? Indulekha. Indulekha ki jai. Radha Rani ki jai. Anuradha ki jai. One question, please. Pranamas, one question, please. What? About our material life of my family, and now we are in the process of building our house, and we are living with the parents of my wife now because of some comfortable. Как это? Ребят, помогите, Кришна Камень, помогите, пожалуйста, я сейчас английский свой не сориентируюсь. В общем, мы сейчас в процессе строительства дома находимся, и пока временно проживаем с родителями. Ну, вот уже 4-й год эта стройка идет, и там, ну, как вот в лекциях Тарсунова иногда приходилось слышать, что проживая с родителями жены, там как-то ухудшается отношение. В общем, такой вот вопрос, блин, он смешной, наверное. И сейчас вот думаем снять это жилище, может быть, что ли, на какое-то время, потому что в этом году у нас уже вроде как стройка там, стены возведутся и крыша будет, в общем, потому что все фундаментные работы и все остальное уже готово. В общем, я хотел у Гурудева спросить, стоит ли нам сейчас или как бы набраться терпения там и с родителями из-за этих удобств там тоже. До работы близко ехать и так далее. В общем, такая вот ситуация. А то она уже голову всю просто пропекла мне эта ситуация. Now they live with the parents of his wife. And they live like this 4 years because they waiting for building of their own house. And maybe after 1 year their house will be finished. But now relationship in family is not very good, but it's comfortable, job is near. So from material point of view, it's very good, but relationship is not good. So what is better, just tolerate and keep live with parents, or just rent another house, another apartment and live separate? What is better? Yeah, he can look, this is this own situation, you know, how he have some money, what is his situation, you know. She can look to this situation, you know. Он сейчас не кандидат. Нужно просто все взвесить, плюсы, минусы, финансовые расходы на съем отдельного жилья и принять уже решение, исходя из этого, исходя из всех факторов. Окей, Мадхумангал Прабху ки джай. Мадхумангал ки джай. Анадж Кришна Камени, спасибо. Анурадха Даси ки. Анди Индулекха ки джай. Анадж Кришна ки джай. And Anadi Krishna with you? Who is the with you? Lalita Sundari ki Jadav Prabhu ki jai. Sanatana Prabhu ki jai. Radha Raman ki jai. Krishna Kamini ki jai. Hey, kuthai kalasa. Oh, Hare Krishna. Hello, Prabhu. And Nila Kamilini Devi ki jai.
Shadini Sakti ki jai, Balaram Prabhu ki jai, Narayani ki jai, Jai Guru, Narayani ki jai. Hare Krishna. Okay, you know, sometimes this is not working. Yadav Prabhu. Yeah, Yadav Prabhu. Sundar Gopal. Сундар Гопал ки джай. Мы врать не будем. Ишвар Пури ки джай, Мадан Мохан ки джай, Нараяна Манджари ки джай, and Сундар Гопал ки, Нараяна ки джай, and Дамодар ки джай, Бхану Дулари ки джай, Судеви ки джай, Ясодананда ки джай, and Annapurna ki jai, and Radharaman ki jai, and Dayanidhi ki jai, Madhusmita Didi ki jai, Asimi Krishna ki jai, and Devaki. Devaki, how are you, Devaki? Devaki? Devaki, Devaki Harshwa? Devaki? Okay, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Gaur, Hare Gaur, Krishna Das, Hare Gaur, Hare Gaur, Hare Gaur, Hare Gaur, Hare Gaur, Hare Balaram, Krishna Priya, and the Tripti, Sikhi Jai. Hari bol, Hari bol, Nitai Gaur, Hari bol, Lalita Sundari, Annapurna, Hari bol, everything okay, Harsha, Adini Shakti, Harsha, Krishna, yes. Who is there, your house? Your house today? Yeah. You remember this? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Ananda Gapa. Okay, okay. Radha Vallabha. Radha Vallabha. Your son. Radhe Radhe, yes. Okay, okay. You are cooking prasad? Yes, yes. Make prasad. Okay, nice. Yes. You can send some prasad, okay? Yes, yes. Okay. Gurudev. Yeah. Инду Лекха, окей, Харшва? Нагари, and Нагари, and another Диди? Нагари? Another Диди? Another Диди? Индурани Диди. О, Индурани. Индурани, you are Харшва? Индурани? Бета Гурудев. Окей, Харша. Окей, спасибо. Окей, Харша. Окей, окей, окей. Дандават пранамы, Гурудев. Окей, дандават, дандават. Хеманги, Харша. Манаманджари, Харша. Хорошо, Гурудев. And Бисакха Диди. Thank you, Dandavat Pranam, very well. Okay, okay. Every day chanting, okay? Every day chanting. Yes. And okay. Every day chanting Guru Mantra. Dandavat Pranam, Gurudev. Дандават. Хорошо. Вопросов больше нету, заканчиваем. Можно маленький вопрос? Gurudev, one more question. Yeah, finishing. Уже в другой раз вопросы.
Shiva Gurudev ki jai. What question? Давайте вопрос. Вопрос какой? Да. Быстренько. Не философского свойства. У кого был вопрос? Хари Кришна. У меня был вопрос практического свойства. Вот когда назначают врачи, назначают лекарства, и там в составе есть желатин. Гурудев. Yeah. Sometimes doctors told to us that necessary took some medicine. But this medicine is not vegetarian. So what should we do? No, for some time to for medicine you can take, no problem. Если это лекарство, if some important you can take, you know, no problem. Если это лекарство и оно действительно необходимо, то можно принять. Все, закончили. Вопросов больше нету, чтобы Гурудев отпустить. Все. Хари Бол, джай Гурудев. Джай Гурудев. Джай Гурудев. Джай Гурудев. Джай Гурудев. Джай, о. Тама Сундар, Баларам, Кришна Прия, окей? Хорошо? Уважаемые преданные, вопросик, не подскажете, где можно, в какой литературе найти информацию о проклятии яйти? А то тут аудиокнижку постоянно прослушивают.